Жили-были старик со старухой. Вот и говорит старик старухе: «Испеки меня, старый колобок!» «Эх, старуха!» «Пампаром помети, по сусекам поскреби!» Старуха по коробу поскребла, по сусеку помела и наскребла муки, горсти две. Замесила муку на сметане, состряпала колобок, изжарила в масле и на окошко студить положила. Колобок полежал, взял, да и покатился. Дальше и дальше катится колобок по дороге, навстречу ему заяц. «Колобок, колобок, а я тебя съем!» «Нет, не ешь меня косой, а лучше послушай, какую я тебе песенку спою. Я колобок, колобок, я от дедушки ушел, я от бабушки ушел. От тебя, заяц, не хитро уйти!» И покатился по дороге, только заяц его и видел. Катится колобок, навстречу ему волк. «Колобок, колобок, я тебя съем!» «Не ешь меня, серый волк! Я тебе песенку спою. Я колобок, колобок, я от дедушки ушел, я от бабушки ушел, я от зайца ушел. От тебя, волк, не хитро уйти!» И покатился по дороге, только волк его и видел. Катится колобок, навстречу ему медведь. «Колобок, колобок, я тебя съем!» «Ну где тебе, косолапому, съесть меня? Послушай лучше мою песенку. Я колобок, колобок, я от дедушки ушел, я от бабушки ушел, я от зайца ушел, я от волка ушел. От тебя, медведь, полгоря уйти!» И опять покатился, только медведь его и видел. Катится колобок, навстречу ему лиса. «Здравствуй, колобок! Какой ты пригоженький, румяненький!» Колобок рад, что его похвалили, и запел свою песенку. «Я колобок, колобок, я от дедушки ушел, я от бабушки ушел, я от зайца ушел, я от волка ушел, от медведя ушел. От тебя, лиса, не хитро уйти!» «Славная песенка! Да то беда, голубчик, что старая стала, плохо слышу. Сядь-ка мне на мордочку, да пропой еще разочек!» Колобок вскочил лисе на нос и запел погромче ту же песенку. «Я колобок, колобок!» И лиса его ам и съела. С точки зрения христианства, в сказке про колобка заложена мысль о хорошем и плохом, о важности уметь их различать. Чтобы не попадать в ловушку лисы, не нужно разговаривать с незнакомцами, слушать их лестные уговоры. Нужно обязательно слушаться своих родителей, уважать их, а родителям внимательно следить за своими детьми.